Hi friends, привет, друзья! И сегодня мы с вами будем учить очень красивую песню с очень красивой мелодией. Песня просто улетная, шикардосная, я бы сказала. Я обещала вам записать ее в одном из предыдущих видео, и вот я исполнила свое обещание. I kept my promise. Давайте смотреть слова. Repeat after me. Повторяйте за мной. Symphony, симфония. I've been hearing symphonies. Я слышала симфонии. Именно не слушала, а слышала. Listen to – слушать. Hear – слышать. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. До этого все, что я слышала, это была лишь тишина, молчание, silence. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. Сказочная песня для нас с тобой. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. И каждая мелодия вечна. Time – это время, а less – это отсутствие времени. Суффикс less, который означает отсутствие чего-то. Каждая мелодия безвременна, вечна. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Жизнь одурачила меня. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Потом ты пришел, и ты от меня избавился. You cut me loose. Was solo singing on my own. И я пела соло, сама, в одиночестве. On my own. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. Теперь я не могу найти. Key – это нота, а также ключ, клавиша. Now I can't find the key without you. Я не могу взять ноту без тебя. And now your song is on repeat. И теперь твоя песня на повторе. Repeat – повторять. Repeat after me, как я вам говорила. Повторяйте за мной. And now your song is on repeat. And I'm dancing on. И я продолжаю танцевать. On – продолжать что-то делать. To your heartbeat – под биение твоего сердца. And when you're gone – и когда ты ушел, но лучше даже сказать, когда ты исчез. To be gone – это исчезать. I feel incomplete. Я чувствую что-то неполное. Мне все еще есть что сказать. Переводчик перевел. I feel incomplete. So if you want the truth, итак, если ты хочешь правду, I just wanna be part of your symphony. Я просто хочу быть частью твоей симфонии. Want to – хотеть. Американцы опять сокращают и говорят wanna. I just wanna be part of your symphony. Will you hold me tight? Будешь ты меня держать крепко, tight, крепко, and not let go, и не позволишь мне уйти, не отпустишь меня. Will you hold me tight and not let go? Symphony, like a love song on the radio, словно песня любви на радио. Like a love song on the radio. Will you hold me tight and not let go? I'm sorry if it's all too much. Прости, если это перебор, слишком много. I'm sorry if it's all too much. Every day you're here. Каждый день ты здесь. Every day you're here. I'm healing. Я исцеляюсь. I'm healing. And I was running out of luck. И удача отвернулась от меня. Run out of. Что-то закончилось. Можно сказать, I run out of petrol. У меня закончился бензин. Опять идет сокращение. I was run out of luck. I was run out of luck. Out of luck. I never thought, я никогда не думала, I never thought I'd find this feeling, что обрету это чувство, что я найду это чувство. I'd find this feeling, 'cause I've been hearing, потому что я слышала симфонии, 'cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. Раньше, до этого, все, что я слышала, была тишина. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. Сказочная песня для нас с тобой. And every melody is timeless. И каждая мелодия вечна. Ну что ж, слушаем песню. Друзья, постарайтесь расслабиться, покайфовать, потому что песня действительно очень красивая. Уж припев вы точно запомните. Life was stringing me along.
Друзья, надеюсь, песня вам понравилась. Повторяйте ее много раз. И уж припев вы обязательно запомните. А я приглашаю вас учиться вместе с нами в наш Speaking Club, в разговорный клуб, где мы говорим с носителями языка, обсуждаем разные интересные темы. У нас также есть обучение школьников по учебнику Spotlight, подготовка к экзаменам ОГЭ, ЕГЭ. И, конечно же, мы расширяем свой словарный запас, неимоверно рассказывая истории. Storytelling это называется. So I invite you, я приглашаю вас. Ссылочка внизу. Приглашаю вас на свою страничку. And I promise you to give you more videos with songs. Обещаю вам давать больше видео с песнями. And see you next time. See you in the next video. Bye. Увидимся в следующий раз в следующем видео. Пока-пока!